Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и сегодняшний мой собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Молдавия национализирует «Газпром». Александр, расскажите, пожалуйста, о хитросплетениях молдавского газового рынка. Что там собирается национализировать Молдавия? Что за 400 миллионов евро им нужно, чтобы отказаться от услуг Молдова газа? Почему их жадность якобы тормозит вертикальный коридор и делает сверхвысокую наценку на газ, идущий на Украину, не позволяющий им запитаться дешевым американским СПГ? Давайте развернем этот клубочек. Тут вот какой момент. Когда мы делаем какие-то глубокомысленные выводы из акционерного капитала тех или иных компаний, мы попадаем в некоторую управленческую ловушку, если угодно. Структура акционерного капитала не обязательно свидетельствует о готовности той или иной компании подчиняться тем предприятиям, которые доминируют в этом самом акционерном капитале. Так, например, вот у Украины, государства Украины, была компания, которая сейчас вернулась под навязчивый контроль украинского государства, но какое-то время она была, нефтегазовая компания, она была, Укртранснафта, если я правильно помню ее название, она была в статусе государственной, но по сути управлялась Коломойским. Как так получилось? Ну, вот такой вот, знаете, ушлый человек был Коломойский. Сейчас он вроде все еще есть, но насколько он теперь ушлый, есть разные мнения. Вот. То есть, с одной стороны, структура собственности вот какая, а реальное управление вот какое. Не сказать, что это прямой аналог тому, что творилось между «Газпромом» и «Молдова-газом», но это прозрачный намек на следующее обстоятельство. Тот факт, что «Газпром» владеет большей частью или всем предприятием как акционер, не свидетельствует о том, что это предприятие будет на 100% действовать в его интересах. Особенно, если это предприятие располагается где-то за рубежом, особенно, если это предприятие испытывает некоторое давление со стороны местного руководства. Вот Молдова-газ и «Газпром» – это предприятие, точнее, Молдова-газ с «Газпромом» хоть и управлялся, но, скажем так, насколько мне известно, мое оценочное суждение, предположительно, Молдова-газ скорее тяготел к тем решениям, которые инспирировались руководством Молдавии. С большим сочувствием относился к тем решениям, которые навязывались руководством Молдавии. Ну вот, давайте так это сформулируем. Ну вот. То есть проблема в данном случае в том, что сама по себе вот эта национализация, которая, ну, теоретически, наверное, возможна, она уже мало на что влияет. А теперь давайте про саму структуру в Молдавии поговорим. Точнее, про структуру газопотребления. Она там в силу ряда политических обстоятельств особенная. Молдавия потребляет порядка 3 миллиардов кубических метров газа в год, но подконтрольная Кишиневу территория потребляет где-то 1,3-1,4 миллиарда кубических метров газа в год. А больше половины потребляется не подконтрольной Кишиневу территорией, то есть Приднестровьем. И это потребление, опять же, не столь однозначно, потому что просто на территории Молдавии находится, на территории Приднестровья находится Молдавская ГРЭС. Молдавская ГРЭС является основным производителем электрической энергии на территории бывшей Молдавской ССР. Электрическая энергия, насколько мне известно, с этой ГРЭС идет не только на территории Приднестровья, но и на территорию подконтрольную Кишиневу. То есть, как бы, да, в чистом виде газ больше потребляется на территории Приднестровья, но вторичный энергоресурс, который образуется за счет этого газа, потребляется как на территории Приднестровья, так и на территории подконтрольной Кишиневу. Вот, это та реальность, которую мы имеем сейчас. И газ на территорию Молдавии попадал через территорию Украины. Вот, и на территорию Приднестровья, как вы понимаете. Когда я буду говорить Молдавия без каких-то оговорок, имеется в виду и подконтрольная, и неподконтрольная Кишиневу территория.
Вот. В начале текущего года возникли проблемы с поставками в Приднестровье, но перед тем, как перейти к этим проблемам и к тому, как они были, насколько мне известно, решены, я замечу следующее. Руководство Молдавии, как бы его ни звали, это руководство, постоянно находило какие-то точки напряженности в отношениях с «Газпромом». Одной из точек напряженности в отношениях между «Газпромом» и Молдавией был контракт, который длился до 2021 года, и напряженность была связана с тем, что Молдавия– это Европа. То есть Молдавия стала переформатировать свое законодательство по европейскому образцу. Это означало в том числе необходимость перевода газовых отношений с нефтяной привязки на биржевую привязку, если упростить данный вопрос и свести его только к вопросу ценообразования. Вот, то есть нужно было в действующем контракте заменить практически принцип ценообразования, прописанный в этом контракте. Была нефтяная привязка, позвольте, мы европейская страна. Мы требуем, чтобы с нами отношения строились так же, как с нашими старшими партнерами. Например, Румынией, или там, даже не знаем, кто старше Румынии, но вот хотя бы как с Румынией. Румыния, если что, это импортер газа и покупает его в том числе в «Газпроме», у «Газпрома». Так, на секундочку. При том, что да, она тоже что-то добывает у себя. Так вот, были достигнуты договоренности, согласно которым постепенно происходила трансформация ценообразования, происходил постепенный отказ от нефтяной привязки и переход к биржевой привязке. То есть цена постепенно вот здесь вот доля нефтяной привязки, доля биржевой, доля нефтяной, доля биржевой. Пока, наконец, действие контракта не завершилось, полностью Молдавия к этому моменту перешла на биржевую привязку, и переговоры по новому контракту так уж совпали с тем, что сменился президент. Там пришла президент К, президент Ш, или как угодно поставьте любую вот это вот, используйте любой феминитив, который вам больше нравится, госпожа Санду. Госпожа Санду стала обострять отношения с «Газпромом», в частности, и с Россией в целом. Но в итоге был подписан новый контракт, там использовался напрямую полностью биржевой принцип ценообразования, и это был 2021 год, и это была вторая половина 2021 года, и вторая половина 2021 года известна в узких кругах, которые следят за этим с лета 2021 года. В общем, этот период был известен тем, что кризис был. Мировой энергетический кризис. Биржевые котировки на газ достигали многолетних максимумов, били эти максимумы просто вот в кровь и устанавливали новые рекорды. Не за горами после подписания этого контракта было достижение абсолютного исторического рекорда котировок в декабре 2021 года на бирже TTF в $2000 за 1000 кубических метров. Вот на этом невероятно благоприятном фоне Молдова Газ, наконец, получила хороший, крепкий, рыночный контракт. Просто нефтяное ценообразование в Европе принято обзывать нерыночным. Почему? Им так нравится. Так вот, рыночный контракт с биржевым ценообразованием. Для понимания масштабов. Если бы газ стоил, если бы цена газа формировалась по нефтяному принципу ценообразования, то газ в Молдавии обходился бы, где-то 250, максимум $300 за 1000 кубов. Но пришло новое время. И Молдавия Европа получила цену, где-то $800. 800 с небольшим долларов за 1000 кубических метров. И, казалось бы, смешно, потому что люди сами себя наказали, но проблема в том, что те люди, которые принимали эти решения, которые настояли на смене принципа ценообразования, которые, в принципе, тянули Молдавию в Европу, потому что посмотрите, как расцвела Румыния. Посмотрите, как расцвела Румыния, да, посмотрите. Поездите по Европе, узнайте, что означает обозначение румын в Европе, в такой, знаете, корневой Европе, в старой Европе. И я здесь не пытаюсь что-то плохое сказать ни про молдаван, ни про румынов. Я здесь пытаюсь что-то плохое сказать про руководство этих стран. Так вот, люди, которые тащили Молдавию в Евросоюз, Евроассоциация, посмотрите на Румынию, вот, они-то не пострадали.
Страдали от этого всего. Ну, максимум, знаете, немножко потрепали нервы. Пострадали простые потребители. От этой новой системы пострадали потребители в Европейском Союзе. При том, что высокие цены сформировались как раз перед зимой. Ну, вдруг, опять же, кто-то не знает, но кризис начался до февраля 2022 года. И уже зима 2021-2022 года была довольно сложной для потребителей в Европе в целом, включая Молдавию. Ведь мы помним, Молдавия – это Европа. Сложным, потому что цена газа подскочила. А европейские принципы ценообразования требуют, чтобы розничная цена газа, то есть цена газа для населения, тарифы, были, ну, знаете, немножечко вот как бы напрямую связаны с вот этими биржевыми котировками, которые диктуют оптовую цену, которая, собственно говоря, должна перекладываться потом на конечного потребителя. И неудивительно, что Молдавия стала просить скидки, стала просить отсрочки, стала, в общем, выступать, ну, после довольно бурного периода обсуждения нового контракта, она стала вести себя, ну, как, в принципе, следовало вести себя сразу, как потребитель не очень платежеспособный, но к которому довольно лояльно относятся. К Молдавии довольно лояльно относились вообще всю дорогу. В серии, ну, войдите в положение, вот сейчас денег нет, что-нибудь надо с этим сделать, ну, хорошо, давайте с этим что-нибудь сделаем. Параллельно с этим была проблема, связанная с тем, что у Молдавии образовался долг перед «Газпромом». При том, что долг образовался еще до того, как Санду пришла к власти. Тут ее не надо, на нее всех собак скидывать не нужно. Она просто наиболее неосмотрительно стала вести переговорный процесс, и ее команда неосмотрительно стала вести переговорный процесс по урегулированию вопроса долга. Потом, правда, все равно они согласились, что да, долг есть, это порядка 700 миллионов долларов. Вроде не очень большая сумма в государственном масштабе, но и я сейчас еще раз, я не пытаюсь обидеть народ Молдавии, я говорю лишь о масштабах и говорю о руководстве. Но для Молдавии, как для государства, 700 миллионов долларов? Да вы что? Да это же чудовищная величина, при том, что где-то 400 миллионов это было тело долга, и остальное это пени и штрафы. Избавилась ли Молдавия от зависимости от российского газа? Юридически да, в реальности нет. Сохраняет ли российский газ свои позиции на молдавском рынке, на большом молдавском рынке? То есть и на подконтрольной Кишиневу территории, и в Приднестровье? Очевидно, да. Лучше ли было бы потребителям простым в Молдавии и в Приднестровье, если бы поставки газа через Украину шли стабильно, если бы Украина была тихой, мирной страной, если бы добрососедское сосуществование и все такое прочее? Очевидно, да. Но мы живем в несколько иной реальности, в которой вот имеются вот такие неприятные события. Но решит ли проблему Молдавии национализация Молдовы газа? Нет. Потому что проблемы Молдавии в области надежности газоснабжения, в области цены энергоресурсов никак не связаны с контрактами, с газпромовскими контрактами, никак не связаны с поставками российского газа. Все это связано с Евроассоциацией, все это связано с... Посмотрите на Румынию. Еще раз, посмотрите на Румынию. Посмотрите. Поездите по Европе, побеседуйте с европейцами за пределами Румынии. Посмотрите на Румынию. Ну, а мы от лица, я думаю, Максим сейчас присоединится, всего канала Геоэнергетика Инфо, желаем населению, всему населению Молдавии, всему населению Приднестровья, всему населению Румынии, да и вообще всем людям всего только самого лучшего, и чтобы текущая ситуация была самым темным днем, который вы переживаете, а дальше было только лучше. Ну, по крайней мере, знаете, хочется на это надеяться. А на этом все. Всего хорошего. Александр, большое спасибо за комментарий. Друзья, подписывайтесь на телеграм-канал Геоэнергетика Инфо. Подписывайтесь на телеграм-канал Александра Фролова. Ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же, где будут реквизиты для желающих финансово поддерживать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на всех площадках без монетизации. Спасибо, до новых встреч. Да, дорогие друзья, подпишитесь на телеграм-канал «Нефтегазовая игра» и телеграм-канал «Инфотек». Ну, а на сегодня и правда все. Кстати, большие любители творчества Бориса Леонидовича Марцинкевича, заходите на сайт Инфотек, там выкладываются его статьи, он сейчас просто раскатывает европейские инициативы в области урана. Обязательно почитайте. Всего хорошего.